Ты можешь часами смотреть за графиками, но, как правило, самые большие движения рынка начинаются тогда, когда ты отворачиваешься от экрана. Это происходит потому, что ты пропускаешь сигнал не от графика, а от собственного мозга. Люди не роботы, и они должны уметь торговать правильно. Сегодня я расскажу вам о главных проблемах, из-за которых большинство трейдеров теряют свои депозиты даже при самом полном анализе. А также покажу, как входить в изменения рынка правильно и забирать с этого прибыль. Итак, у нас здесь чистый снижающийся график, который должен рано или поздно развернуться и пойти вверх. Беда многих трейдеров в том, что они ловят не те развороты. Входят на свечах, которые в итоге закрывают их позиции в минус. Так можно часами искать моменты, постоянно пытаться войти в ту самую разворотную свечу и в итоге забрать все неудачные сделки из возможных. Либо можно торговать немного иначе. Что нам для этого нужно? В этом видосе я покажу вам идеальный метод поиска разворота. Пробой наклонный. Прямо сейчас я провожу ее, соединив максимумы цены. И теперь я точно знаю, когда будет пробой. Не здесь и не в этом случае. Я пропускаю все эти убыточные сигналы. Но когда рынок действительно готов к развороту, я вижу это и вхожу в сделку. Пробой наклонной линии – это лучший способ поймать новое движение. И вам больше ничего не нужно для этого, никаких часов длительных перед графиком. Сейчас разберем другой инструмент, который также призван упростить вашу задачу, вашу жизнь. Здесь у нас тренд вверх. Давайте выделим также его линии. И теперь у нас есть четкая структура понимания, по каким правилам движется цена. Есть касание, затем еще одно, потом третье и каждый раз отскок. Теперь мы знаем, что будет в будущем. Как только актив снова спустится к линии, если бы мы были вот здесь, допустим, в верхней точке, затем актив спустился ниже, и у нас было бы четкое понимание, что и когда произойдет разворот. И это работает в любой момент рынка. Мы видим зону роста и просто ждем контакта с ней. А еще нам больше не нужно часами сидеть перед экраном. Достаточно просто проверять положение цены. Теперь я покажу вам на практике, не будем никуда ходить, у нас тут есть все, что нужно. Давайте просто дополним нашу структуру. Смотрите, заходим в линию тренда, выбираем ее и соединяем с максимумом на графике. Четкое понимание и представление, по каким правилам движется цена, правильно? Что я буду делать теперь? Конечно же, я буду входить в лонг. При данной степени волатильности это лонг. Смотрите, вот когда график движется с такой волатильностью, важно каждое касание верхней наклонной. Я провел достаточно четко даже по теням, и контакта у нас еще не было. Поэтому в рамках минуты мы точно будем с вами ждать движения к линии тренда. Друзья, рынок разворачивается постоянно, каждый день, каждый час. Но наш мозг – это мастер обмана. Мы моментально забываем сотни мелких движений, которые прошли мимо нас, и акцентируем свое внимание только на неудаче. То есть намертво врезается в память только тот единственный разворот, который мы упустили через 5 минут после того, как мозг вымотанный закрыл график. Мы воспринимаем эту боль, строим вокруг нее теорию заговора. Не будьте, пожалуйста, параноиками. Вы эволюционно устроены так, что всегда помните весь негатив, но забывайте ваши удачные моменты. Вот, смотрите, сделка в плюс, отлично. Дам графику чуть-чуть подумать, готов ли он к развороту. Нам нужно касание для разворота. Если да, то я смело открываюсь в шорт на этом движении. О, есть контакт, просто прекрасно. Сквизов нет, поехали. С запасиком вхожу в шорт. Теперь у нас есть явное касание потолка. Краткосрочная ситуация, почему бы на ней не забрать деньги. Правило, работающее для низкой волатильности рынка. Справедливости ради, давайте проведу еще одну линию, достроим наш анализ по нижним точкам. Вот такой канал получился, симпатичный. Мы будем торговать в его конкретных рамках до пробоя. Они будут пробои, будут развороты, но пока что они не случаются, мы ждем. Вот возможно эта сделка уже будет минусовой, а возможно линия себя отработает и мы будем торговать дальше в шорт. В любом случае, друзья, ваш феномен мозга заключается в том, что при долгом слежении он устает. Концентрация теряется.
И есть желание зайти хотя бы в какую-то уже сделку. Это прямая дорога к сливу. Прекрасно. Можем продолжить торговлю вниз. Закрепа. Нет. Да, и с новой минуты вполне себе можем открыться еще разочек в шорт. Главное, вовремя я нарисовал себе структуру. Границы себя отрабатывают, разворотные модели есть. Торгую. Самый неприятный момент в карьере трейдера — это когда сигнал был, но вы просто его не распознали, согласитесь, он прошел мимо. Как такое может быть вообще, друзья? Это все из-за гиперфокуса. Потому что ты часами вглядываешься в свечи и ждешь тот самый идеальный момент. Постоянно в себе сомневаешься. Ты ждешь идеальный сигнал. И потом ты его пропускаешь. Когда ты уже отошел. Понимаете? И вот тут происходит эмоциональная фиксация. Шок, злость, чувство упущенной выгоды и желание открыться в любой непонятный, уже неподходящий момент. Жизненно, согласитесь, максимально жизненно. У меня у самого такое было поначалу, с этим было тяжело бороться. Я закрываю еще одну сделку в плюс. Вот в середине канала нам уже не интересно торговать, мы торгуем только от границы, поэтому я меняю график, ищу что-то более интересное и продолжаю. Мозг — это орган с ограниченным ресурсом, поэтому распоряжаться им нужно правильно. Все мы знаем, как в жизни тяжело приходится учиться, а учиться в трейдинге придется обязательно, иначе ты окажешься на обочине с нулевым балансом. И вот тут возникает вопрос, а где же брать ту информацию, которая будет на самом деле полезна? То, что нужно читать, а что можно отсеять, это вообще никогда в жизни не пригодится. Друзья мои, всю эту информацию я собрал в своем телеграм-канале. Ссылки оставлены в описании к этому ролику. Лайфхаки по торговле, полезные материалы, которые реально помогут вам на практике, собраны там. Если не верите, переходите и проверяйте. Также вы можете принять участие в моих торговых сессиях каждую неделю и разогнать свой депозит со 100 до 5000 долларов. Отзывы тех людей, которые уже это сделали, находятся в моем телеграм-канале. Ссылки в описании, я жду вас, а мы продолжаем. Так, ну смотрите. Поторгуем такую ситуацию, в которой не нужна никакая структура. Просто шорт, просто по причине, что рынок падает. У нас есть явное давление продавцов, нет никаких разворотных точек. Если мы откроем 15-минутный график, то увидим, что мы уже ниже момента закрытия прошлой недели. А это о чем-то договорит. Не нужно ничего придумывать, просто стоит ловить хорошие импульсы, собрать все. Я хотел, честно, найти для вас какой-то мудреный случай, но подумал, зачем? Иногда трейдинг прост, так что мы не будем его усложнять. Можно зарабатывать и так, понимаете? Ну а теперь дам вам совет, как вести себя, когда торговля действительно сложна, а анализ мучителен. Как убрать гиперфокус? Просто ограничивайте время непрерывного наблюдения. Не караульте рынок часами, это вам точно не нужно. Ваш главный враг на дистанции не волатильность, а усталость. Найдите ключевые точки в будущем и просто ждите их достижения, если вы торгуете по уровню. Со сделкой все good, пусть она закрылась примерно на уровне открытия, но это даст нам возможность заработать на следующей сделке. Поэтому накручивать себя нет смысла, открываю еще одну. Друзья, работайте правильно, пожалуйста. Прежде чем открыть график, у вас должна быть четкая структура, четкие прописанные правила, почему, что и как. Дошла ли цена до уровня, есть ли касание, сигнал совпал с зоной, да или нет. Это снимает груз сомнений с вашего мозга. И теперь самое важное, делайте паузы. 45 минут анализа, 15 минут релакса. Пойдите, посмотрите в окно, сделайте отжимания, заварите чайку, посмотрите обучающий ролик на YouTube. Когда вы возвращаетесь со свежим взглядом, вы начинаете видеть то, что пропускали в состоянии напряжения. Это работает именно так. 15 секунд цена не растет. Окей. Можно работать как с индикаторами, так и на чистом графике, это не важно. Самое главное — это состояние вашего восприятия. Рынок не охотится за вами, он безразличен абсолютно ко всем. Главное для вас — это быть в отличной форме. С небольшим запасом забираю еще одну сделку в плюс. Замечательно. По большому счету, друзья, можно закончить. Деньги на балансе, мозг еще мой не устал, он не выжат как лимон. Хотя можно было открыть еще несколько сделок, но зачем рисковать?
Давайте лучше подведем итоги. Итак, друзья, резюмируем главное. Большинство трендовых движений или разворота вы пропускаете не из-за какого-то вселенского заговора или из-за невезения, а из-за того, что вы банально устали. Поэтому следуйте простым правилам, которых придерживаюсь я и другие профессионалы. Торгуем с перерывами, четко контролируем свою систему и никогда не входим на эмоциональных перегрузках. Сделайте так, и даже самый банальный разворот, который раньше вы пропускали, или начало трендового движения, окажется у вас в руках. Если видос понравился и был полезен, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Большое спасибо за просмотр вам. Увидимся в моих новых видео. Всем пока.